We are of the doing, made it through the storm. I've been searching, want to find my every need. We are of the doing, made it through the storm. I've been searching, want to find my every need. Всем привет, добро пожаловать на канал, с вами я, Димон. Сегодня я вышел на футбольное поле. Думаю, покатать чуть-чуть, попинать чуть-чуть. Хотя катать мне некого, как говорится. И ходить мне не с кем. Так вот, сегодня будут ударчики. Все по типу того. Буду пинать в те ворота. Посмотрим, что из этого выйдет. Погнали. Бля, если честно, я не знаю, ребят, куда вас повесить, блядь. Я хотел, короче, вот туда, блядь, где ворота повесить, не получилось. Вот, сейчас снимают новую камеру. iPhone 13. Как я говорил до этого, что буду пинать вон те ворота. Давай, хрендель, ой, короче, блядь, пятачок мой огромный. Короче, начал запись. Сейчас попробую крученый дать. Чекайте. Блять, хуйня, не крученый. Как вспомнить, как раньше пинал. Как раньше летели крученые. Девяточка. Аккуратненько ложил, как тот самый Боба Месси. Нет, сейчас не могу. Почему? Спрашивается. Я тут, короче, подумал, нахуя я вообще играю, блядь, футбол снимаю, если я, блядь, пинать даже не умею. Ну, похуй, это первое видео в этом сезоне. Посмотрим. Чекайте, сейчас будет ударчик мощнейший. Накл. Чтобы ударить накл, ребяточки, смотрите. Вот так встаёте, вот. Вот мяч, да? Накл, это наклбол, ребят, когда мяч летит и... менять траекторию, он летит как бы ровно, не крутясь вообще. Ставите мяч, отходите назад примерно 4 шага и влево 2 шага. Если вы левша, тогда вправо. Чекайте удар. А теперь вам покажу, ребята, как пинать крученый. Крученый, когда мяч крутится, это все понимают, в принципе. Вам надо стать вот так. Раньше я пинал так, блядь, я не знаю. Когда бьете, надо сделать ногу вот так. Вот. Отходите вот так вот. Встаете. Встаете под боком. И вам надо, как бы, когда вы пинаете, вам надо ногу вот так закидывать. Как будто вы провожая его. Сейчас попробуем, посмотрите. В принципе, был неплохой удар, но я ему не дал под низ чуть-чуть. Сейчас смотрите серию, я вам нарежу, может, под музычку. Покайфуете же.